зима, время непонятное, может немножко дремотное, но, как ни странно, у меня в эту зиму создается какой-то цикл стихов зимний. Начало положено, конца еще нет. Я хочу вас его с ним ознакомить. Все мы что-то выбираем, нас выбирают. И в государственном масштабе, и в личном. Стихотворение «Российская сторожка». Снег валит, и тот час засыпает. В белых снах вдалеке зеленя. Так в безмолвии белом бывает. Пляшут радуги, светом звенят. Постучу, завалила сторожку. Путь узнать дальше надобно мне. Сторож вышел расчистить дорожку, потому как живут и во сне. Лес темнеет, край сонного царства. Отдохни у меня денька три, скажет сторож. Какие мытарства, хватит места. Ну ладно, смотри, видишь лес, а за ним мелколесье. Вез спиток и выходишь на тракт. Кто заменит меня в этом кресле? Поправлять тех, кто едет не так. Снег валит на остывшую землю. Есть надежда дожить до весны, а весной возрождению внемля он уйдет. Оправдаются сны. К лапиде на улице Смертяне друг напротив друга стоят костел Иосифа Строителя и Покрово-Никольский храм. Вера Христова шла с двух сторон, с Рима, с Константинополя. И вот так получилось, что в истории две веры, католическая, православная, как раз встретились вот на этой границе. Западная Белоруссия, Украина, Прибалтика, Польша и Россия, Русь. С одной стороны перло католичество, с другой стороны православие. Память земли велика, связана с небом, судьбою. Веришь, не веришь? Века длинны стоят чередою, в небе путь звездный простер. В нашей истории вечной вижу литовский костел, в ночь фонарями подсвечен. Если дожди день за днем, если туман пеленает, ближе к нему подойдем, ангел с трубою летает. Храм православных креста. Через дорогу напротив, с песней о Боге в устах, встречи с костелом не против. Вера сюда с двух сторон изредревле статься стремилась, был от стечения урон, вера над верой глумилась. С именем Бога одним разное биться шло войско, и оттого мнились им разные мироустройства, но через много веков в Клайпеде, здесь, на Смертяле, догмы разня от оков встретились вновь христиане. И величавый костел, если судьба напрягает, к небу стремлением простер, звоном церковным внимает. Браво! Сейчас повеселее немножко. Канары – острова вечной весны. Это мой зимний цикл. Канары – острова вечной весны. Шаланды полные кефали в Одессу Костя привозил. Помните, да? Рыбачка Соня как-то в мае причалил к берегу баркас.
Свисают щупальцы кальмара с корзины на ее чело. Поет рыбачка, зазывала, неся экзотику в село. С ночи кальмары, осьминоги, мурены, скаты, а с утра рыбалка вторит вкусом многих. Рыбачка выдаст из ведра макрель, такую и сякую, дорадо, птицу попугай, раскраску выберешь любую, и вкус по нраву выбирай. Ласкает бриз на Тенерифе Роситу нежно, и волна, и золотой песок, и рифы, и небо, вечная весна. Глаза прикрыл, о, мать святая, молчать не выдержал искус. Рыбачка Соня, молодая, вошла в Пуэрто де ла Крус. Наш сюжет. К сожалению, волна лижет след нашей жизни. Она лунный свет. Это наша луна. Из тех лет наплывает вина, коей нет. Блекнут, словно цветы, годы, знак. Уносите мечты на чердак. Пожелания просты, проще как. Я вздыхаю, и ты, легче так. Долго жить нелегко, коль гадать. Как взлететь высоко, где лежать? Солнце много веков, словно мать, мнит небесный ольков согревать. Подытожим сполна наш сюжет. Отражает луна солнце свет. И последнее. Пиши. Мы любили, и нас любили, и просили, не уходи. Только струны морские мили всегда значились впереди. Зазывали, звенели, пели что-то грустное или смех. И от берега вглубь метели слали звуки для ждущих всех. Уходили и приходили, нас встречали, но не всегда. Выручали морские мили, покидавшие города. Став степенными, мы осели. Вроде старость в тиши не грех, но заносят в уют метели, то ли грустное, то ли смерть.